10. Нам надо в другую комнату переместиться. Выключите, чтобы вы увидели фаи моего автомобиля. Вот видите, это фаи моего автомобиля. И готовы это увидеть? Да, капитан. Поехали. Короче, у нас маленькая проблема дома. У нас отвалилась крышка стиральной машины. Вот, собственно, крышка. Вот стиральная машина. Вот причина. А вот мои трусы. Дайте мне, вот они. Вот она была в этих креплениях. Сейчас поедем искать, да? Сама если я хочу себе там что-то прикупить. Короче, мы в полном составе. С нами крышка. Я несу сумку, там машина кабельной батареи и дядя. Сейчас поедем. Сейчас сначала попробуем открутить вот это крепление. Папа. Потом пойдем подбирать саморезы. Как говорит Тимоха, мы готовы ко всем событиям. Нет, я говорю. Не знаю, как он. Я пока еще не очень. Если придется купить новую стиральную машинку, то больше нет, чем да. Нам не получилось открутить крышку. Сначала придется ехать до магазина за ключами. Тимоха куда-то гонит, мы пригнали в магазин, сейчас дойдем до Акса. И там есть как раз и болты, и все вот эти вот штучки-дрючки, ключики, подушки и все остальное. Короче, сейчас посмотрим, что там есть. В любимом Аксе ничего нету. Приехали. Фикс прайс. Ага. Соответственно, фикс прайсе там точно по-любому что-то есть. Смотрите, как я говорю, фишка, сиська. Тимоха, короче, зуб вырвал. Потому что у меня нет зуба. Да, я теперь экспериментирую со словом шишка. Тимох спрашивает, я правильно говорю, что он лишился? Нет. Это молочные зубы, они просто выпадают, да, Тимох? Мы купили вот такой наборчик, 200 рублей, одноразовый, вероятно. Но Тимохе останется для его поделок. Скажи шишка. Сиська. Еще раз. Сиська. Громче. Сиська. Вчера мы рассказывали сказку про бабушку и динамит. Если хотите, мы вам ее расскажем. Ничего не за саморезами. Мы сейчас сначала попробуем открутить тем, что мы купили крышку. Иначе мы не сможем закрутить саморезы. Как раз здесь рядом крепеж. Пойдем подбирать, что нам подойдет. Пробуем. О! Откручивает. Вот они вот на саморез. Они даже не острые. Ну, конечно. Зачем они острые, не нужны? Займешь, что ли? Да, а в магазине Все, сейчас пойдем в магазин. На, держи, сломанный болтик. Если в багажнике мне тепло. Если вы думаете, что мы из робкого десятка, то нет. Болты от вас подошли как нельзя кстати. Потому что что? Лада – это надежность. Ёсь. Лада – это надежность. Сейчас и проверим ее на нашей стиральной машинке Индезит. Папа, ну я не уединился. Понимаешь? Я сегодня уронил. Все хорошо, что мы ее ни разу не разбили. Будут смотреть наши соседи. Извините, что мне включил мусор. Так только. Ой, особенная. Вот эту крышку вообще-то я сам подумаю. Знаменательным тем, что мы вскрыли наконец эту копилку вскрыли. Вы посмотрите, ребенок сам собственноручно намыл посуды на 3400 рублей. И мы сейчас что идем покупать, Тимоша? Самокат? Папа вот там, Тимоха захотел самокат. Посмотрим, я честно даже не видел. Он сказал, ему нужен трюковой. Деньги останутся. Вот такой вот, короче. Здравствуйте. Прикольно. А можно вот этот вот посмотреть самокат? Тимох выбрал желтенький. Он, короче, тест-драйв провел. Ты, блин, мне было интересно, чем закончится тест-драйв. Вот такой вот у нас теперь трюковой. А? Желтенький он взял. Как у моего друга. Как у моего друга. Скажите, пожалуйста, а ваш друг сейчас находится в этой комнате?
Он держит до 70 килограмм. Руль-то какой! Управляется как легко. Прости, пожалуйста, что я украла твой самокат. Я пока, к сожалению, не могу. Мне еще надо килограмм 20 скинуть, а то и более 25. Сейчас блин. Тимоха вам покажет Давай, один Тимош. трюк, который он знает, как Давай, делать. давай. Трюк. Еще со школы. Со школы. Запись к Тимофею на трюковой инструктаж. Ссылочки будут в описании. Инструктор Тимофей. На новом самокате. Люкс-самокат. На 3300 без скидки. Он, видите, как еще любит свой аппарат? Проверка каждую секунду. Нет, смотрите, вот здесь вот, Швы треснули. вот здесь вот на баллонках. Что там, школа уже? Все, царапины. Картина маслом. Маленький ребенок и самокат трюковой. Смотри, только в сетку не улети. Тимошка, только надо учиться сразу 2 ноги ставить. Сразу 2 ноги на самокат, да. Потому что с большой, когда поедешь, одна нога что у тебя? Виляться будет. Тревожный папа. Тогда берем разгон. А теперь, пап, не страхуй. У него вроде получается же. Ногу на центр, да. Ну? Давай пострахуй меня. Ты сначала на колесо поставь самокат. Видишь как? Чувствуй. Папа, страховка. Ногу вторую ставь. Что ты его напутал с ногами? Он хорошо до этого делал. Все. Он сразу выпрыгивает, ему это еще рисковато.